А потемнеет ли украшение? Самый часто задаваемый вопрос мне в директ. Давайте разберемся. Я всегда закупаю самую дорогую фурнитуру у самых лучших поставщиков. За 3 года работы я выявила уже, их нашла. И это у нас сплав на основе латуни. Сверху идет покрытие позолотой 24 карат, 585 проба. Если это серебристый цвет, то это родиевое покрытие. При соблюдении простых правил ваше украшение прослужит вам 5-6 лет.